Так, ну что, начинаем с того, что к нам пришел в работу Hyundai AX35. Проблема у него заключалась в том, что очень шумно работает мотор. Пробег в районе 70 тысяч километров. Вот. Стоит двухлитровый мотор, тот самый пресловутый двухлитровый мотор, у которого, собственно, проблема с этим мотором практически на каждом автомобиле. Она начинается, где стоит такой мотор, она начинается от 50 тысяч километров пробега. Вот. Ну, это мы, значит, смотрим четвертый цилиндр. В интернете уже очень много информации по этому мотору, по их проблемам и путям, значит, решения этой проблемы. То есть там гильзовка, расточка, установка другой поршневой. Вот, давай, Андрей, повернем колено и посмотрим, что в других цилиндрах. Ну и, собственно, пойдем, возможно, мы этим же самым путем. Вот. Странное дело, что проблема основного шума, она у нас была в районе первого цилиндра, но по гильзам в первом цилиндре у нас здесь, я бы не сказал, что все хорошо, но почти все хорошо. Вот. Основная, конечно, задница у нас в четвертом цилиндре. Сейчас посмотрим третий, вторые. О, второй вообще сильно задранный. Не, давай обратно. Еще давай, вот стой, вот так, замри, не дыши. Так, ну, да. Очень сильно пострадал третий цилиндр. Вот. Ну и второму тоже не лучше. Ну, значит, суть вопроса такая. Будем, значит, заказывать поршневую. Будем заказывать, возможно, гильзы, но поршневую я по ходу дела уже нашел. Она в Екатеринбурге есть. Вот, если успеем ее выкупить, то тогда не будем гильзовать, просто расточим. Вот. Весь этот бред, который там в интернете несут, что якобы здесь стоят некосилевые гильзы, это реально бред. Здесь стоят чугунные гильзы, просто они залиты в блок. Вот. И мы его расточим, и, собственно, человек поедет дальше уже на новый поршневой. Ну, понятно, что там постараемся его тюнинговать, значит, в силу решения масляного голодания поршневой. И я думаю, что проблема эта исчезнет. Будет все нормально. Поршня, скорее всего, будем ставить автовельт. Автовельт мы используем уже очень много лет. Рекомендации, там, допустим, от других пользователей хорошие. Значит, свое наблюдение у нас есть относительно автовельта. Значит, то же самое могу сказать, что фирма очень хорошая, продукция делается качественная, достойная, значит, и она ходит, собственно, без проблем. Вот, поэтому я основной упор, скорее всего, сделаю на него. Вот, конечно, найти именно ремонтную поршневую практически нереально, в силу того, что в каталогах она есть, но в наличии продукции, вот именно поршневой, к примеру, на эти моторы почему-то нету. Но мы нашли, как будто сейчас надо просто успеть купить.